Всем привет! И сегодня с вами Вероника. Сегодня мы будем с вами рассматривать некий туториал, как сделать в Майнкрафте, построить даже сказать, как построить в Майнкрафте камин или как его там костер. Итак, для начала я решила попроверять все, что у меня здесь есть, потому что меня давно не было на этой карте и вообще в Майнкрафте. И затем мне надо было найти ресурсы, чем я и занималась. Нашла, как делается поршень, и решила взять ингредиенты на него. У меня не оказалось редстоуна. Затем я решила скрафтить себе всякое оружие, все остальное, и пошла в поиски. Мне повезло, я нашла обрыв, и спустившись в него, сразу же нашла редстоун. Что мне и надо было. Еще немного побродивши, я решила пойти домой. Уже темнело. Придя домой, я начала крафтить поршни. Затем скрафтила 2 блока редстоуна. И пошла делать плиты из камня гладкого. Пока я разобралась, как делать этот гладкий камень, я успела сделать этот камнетес, который мне ничем не помог. Полублок из гладкого камня мне надо, чтобы сделать эту стойку для брони и, соответственно, для постройки. Потом я сходила в ад. В аду добыла эти блоки. Я забыла, как они называются. Ну и пошла уже делать саму постройку, так как все, что надо, уже у меня есть. Там была путаница, неразбериха. Я пока разобралась реально, как делать. Столько времени прошло, что пришлось на 6 раз ускорять видео. Здесь вы можете уже заметить, как я расставляю поршни вместе с этими, стойками для брони. И теперь будем устраивать конструкцию, чтобы вдавить землю вовнутрь. Как бы странно это ни звучало, но оно именно так. Все это я сделала далеко не с первого раза. Попыток было около 3. Поэтому я не все сюда вставила, чтобы не засорять видео. Итак, мы уже начинаем вдавливать в землю блоки земли. Как бы странно это ни звучало, да, слишком много странностей. И тут-то у меня произошла ошибочка. Походу я не доставила блоки снега. А вот, кстати, и пришли гости. Лиза, моя сестра, познакомьтесь. И 4 уже все получилось. И тут-то я вспомнила, что мне надо железо для шлемов. Я еще раз ходила в шахту, пришла домой и положила все переплавляться. Скрафтила и побежала уже все ставить. Мне было не втерпёж. И вот тут вы можете видеть, как мы завершаем нашу работу. Последний штрих, поджигаем и тадам. Курица здесь мне мешала, видимо, сильно. Ну вот и все, С вами была я, Вероника. До скорых встреч, всем пока.